Концентрированный стиральный порошок для детского белья. Специально разработан для ухода за одеждой и вещами детей с первого года жизни. Обеспечивает максимальную эффективность стирки при температуре 30-95 градусов, удаляя самые сложные белковые загрязнения и не оставляя осадка. Получил одобрение врачей-педиатров и дерматологов. С помощью натуральных ферментов отлично удаляет пятна, в том числе органического происхождения, например, от детского питания. Превосходно выполаскивается, не оставляя осадка, способного вызвать раздражение чувствительной кожи. Не содержит фосфатов, хлора. Подходит для стирки вручную. Отстирывает даже при низких температурах. Входящие в состав соли кремниевой кислоты предотвращают коррозию металла на молниях, а также в стиральной машине.